Следующим комплектом в работу зашли 16 диски. Диски у нас полностью песочены. Поубирали повреждения, подготовили покраски. Сейчас наносим черную грунтовую подложку. Основной цвет будем красить американский графит, антрацит темно-синий. Финальным этапом строим порошковым лаком. Так, ребят, прошел у нас цикл печи. 16 диски выехали. По черной грунтовой подложке сейчас идет процесс нанесения основного цвета. Дальше диски будем строить порошковым лаком. Прошел цикл печи. 16 диски выехали. Под основным цветом сейчас идет процесс нанесения порошкового лака. В конце видео покажу готовый результат. Так, ребят, прошел у нас финальный цикл печи. Показываю готовый результат. Комплекта 16 дисков в основном цвете. Американский графит, антрацит темно-синий. Все получилось хорошо, красиво. Подписываемся на наш канал.